весь шоколад, а потом посмотри, что мне досталось. Отдай мне половинку, пожалуйста. Да вот, еще даже не мечтайте. Ну что ж, настало время узнать, что за игрушка мне досталась. Плюшевый мишка. Скукота какая. Девочки, вы это видели? Плюшевый мишка, попав в мой котелок, стал невероятно вкусным шоколадным мишкой. Вот это повезло! Настоящее блаженство! Остановиться просто невозможно. Теперь я хочу попробовать туловище. И голова тоже очень вкусная. Нэнси, а ты чего сидишь? Давай смотри, что у тебя. У меня сыр с плесенью? Серьезно? Как же он воняет? Девочки, может, кто-то хочет угоститься? Нет? Очень жаль. Ох. Ладно, главное пореже дышать. Бррр. Нет, это выше моих сил. О, кажется, я знаю, что может мне помочь. Положу сыр в этот волшебный горшочек и... Невероятно! У меня получился кусочек торта! Вот такое я готова есть на завтрак, обед и ужин.